мужик. В чащах, в болотах огромных, у оловянной реки, в срубах мохнатых и темных странные есть мужики. Выйдет такой в бездорожье, где разбежался ковыль, слушает крики стрибожьи, чуя старинную быль. С остановившимся взглядом здесь проходил печенек, сыростью пахнет и гадом возле милеющих рек. Вот уже он и с котомкой путь оглашая лесной, песней протяжной, негромкой, но озорной, озорной. Путь этот цветы и мраки, после разбойных в полях, ссоры, кровавые драки, в страшных, как сны, кабаках. В гордую нашу столицу входит он на Боже спаси, обворожает царицу необозримой Руси. Взглядом, улыбкой детской, речью такой озорной, и на груди молодецкой крест просиял золотой. Как не погнулись, о горе, как не покинули мест крест на Казанском соборе и на Исаакии крест. Над потрясенной столицей выстрел крики набат, город ощерился левицей, обороняющий левят. Что ж, православный, жгите труп мой на темном мосту, пепел по ветру пустите, кто защитит сироту. В диком краю и убогом много таких мужиков, слышен по вашим дорогам радостный гул их шагов.